Алексеевич Веселовский, 19-20 века. Моя участь. Обличить живое зло, пишу я, про дела порочные людей. О любви, всю живость их бичуя, говорю им в песне я своей. Предо мной тернистая дорога, целый ад поднялся на меня. Злых врагов кругом я вижу много, а друзей не встретил в жизни я. Но вперед я смело выступаю, я стоять за истину готов. И открыто я благословляю в песне Бога и своих врагов. Последнее прощание. Я сел на коня, к чуждой дальней стороне я путь свой направить хотел. Прощаясь, заплакала мать обо мне, конь быстро вперед полетел. О, кто твои слезы, родная моя, осушит, что льются рекой? Я буду все ждать того светлого дня, когда ты вернешься, родной. В разлуке немало мы прожили дней, немало томительных лет, а слезы все льются из грустных очей, и счастья для матери нет. Из Сатуриана. В задремавшем саду чудно пел соловей. Нерасцветшую розу он нежно любил, и вечерней порой в страстной песне своей про мечту, про любовь ей свою говорил. В пылком сердце лелея свой сон золотой, пел влюбленный поэт. Он молил о любви, он ту песню для девы сложил молодой, он ей пел про надежды и грезы свои. В пышной юной красе наступила весна, ароматная роза в саду расцвела, про напев соловья не забыла она, и любовь ему чудной наградой была. Быстро годы прошли, пышный дивный расцвет, и для девы настал под дыханием весны. Но отвергнут, забыт вдохновенный поэт, не сбылись его светлые.